Ну, бесцветный там. Или Олега там спросить. У Олега посвежей там. Ладно, да буквы хотя бы увидеть. Ну, надо, чтобы высохло сначала. Ну ладно. Ну ладно. Да. Давай. Может в саму площадку чухануть, что-то она количество черное, нет? Да, сейчас мокро, она это самое, высохнет, будет она нормально. Я ее как бы промыл.